когда и не знаю откуда. Эту точку отсчета узреть тяжело. Но войдя в этот мир, хорошо или худо, тихо таймер включив, мое время пошло. Я побрел вместе с ним неумело зигзагом к восходящему солнцу, к рождению дня. Время шло потихоньку прогулочным шагом, и в страховке за руку держала меня. И взирали на мир мои детские очи, 100 путей, 100 дорог, выбирай и иди. Долгий день впереди и далеко до ночи, много сил, много времени, жизнь впереди. Пройдя по тропе беззаботного детства, мы почти незаметно взошли на большак. И вот тут мое время внезапно предприняло бегство, отпустив мою руку, ускорило шаг. Ничего не попишешь, идти нужно в ногу. Спохватившись, я время схватил за рукав, и мы вновь вместе с ним продолжали дорогу. Мимо чистых озер и тенистых дубрав, суетливый народ на пути нам встречался. Кто-то нас обгонял, кто-то вдруг отставал, ну а кто-то уверенно рядом держался. Так идти веселее, а не протестовать. Вёст молодых прошагали немало, но когда уже солнце за спину зашло, мое время, рванувшись вперед, побежало. Да иначе, как видно, и быть не могло. Я рванулся вперед, мой рывок марафон, мне второе дыхание приоткрывал, подгоняем в спину клонящимся солнцем. Снова время сбежавшее я догонял. Сяду в лучах заходящего солнца. Я спокоен, мой вечер меня не гнетет. Я ведь знаю, что время за мною вернется, и тихонечко вечность меня поведет.